Вот такой камин, уже сделанный в доме. Сейчас будем ломать, разбирать. Люди живут. Вот ремонт уже сделан давно. Такую красоту сейчас будем ломать. Ломать камень вот этот. Вот это все ломать. Вот это все ломать. Вот эту приточку воздуха. Ага, такой камин. И одна с одной стороны. Здесь вот вплотную топки резной зазор. Вишенка на торте. Так вот ребята строили. Ну вот так здесь выполнена решетка для выхода воздуха. Там 15 на 10. Все перекрыто. Продолжаем демонтаж. Вскрыли короб. Вот так вот здесь сделано. То есть вот эти вот воздуховоды, которые я думал, что это инсулирует короб. На самом деле это топка подключена. Профиль прижат. Ну, короче, вот так вот. То есть выхода воздуха здесь не было. Вообще. Вот еще приколюха. Вот это вот вентиляционная труба. Оцинковка. И в ваты все было запихано. То есть вата вот в таком состоянии потемнела.